В основном проводится в крупных городах, это впервые проводится в таком малом районном центре. Это, ну, поэтому может быть потому что у нас плотность населения этнических корейцев очень высокая. Южная и Северная Корея на той стороне земного шара, а мы почему-то живем здесь. Для меня это, наверное, тоже в детстве было всегда непонятным вопросом. И этот вопрос как-то не раскрывался. Только сейчас, в настоящее время, уже пошло, пошло объяснение населению, что корейцы были депортированы с Дальнего Востока и переселены в Среднюю Азию. Ковчая, баклажаны, кади, хе называется, морковча огурцы, че, кимчи, капуста квашеная. Елена Сергеевна, Я подарок Это э, сок яблочный. Налиться а, на. Саша, да, да, вот Елена, Елена Сергеевна. Это моя кружка. Да, да. Это твоя кружка. На. Что, мам? Ты что, переживаешь? <соторает> Нет. Э ну что, ты завтра настроен на победу? <соторает> да. Можно кушать. Я грамм поддерживать будет. Первый Нет. раз на сцену а, выйти. <соторает> <что? соторает> Дедушка включил. Поймал и я буду Хорошо, ладно. Брысь! Так что я буду <соторает> Молодцы. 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 Первые корейцы здесь появились, если я как знаю, наверное, в конце 60-х. Ну, ездили сюда работать, даже дед мой покойный ездил. А почему ездили? Потому что там люди все землей занимаются, в Ташкенте. И там земли практически нету для нас. А здесь, когда мы приехали, здесь ну, как-то много земли, и можно Потом заниматься По раньше колхозы были. Вот совком. то и приехали Потом вот сюда заниматься земледелием. Вот и все. Хоть мы и этнические корейцы, все равно вот здесь прожили больше 20 лет. Если столько времени мы здесь живем, это, где мы живем, так, я считаю, это наша родина. Корею уехали, а там вот про Украину, вот это все так вкусно было на Украине, а тут... Не такая, как мы готовим обычно, не такая еда. Я говорю, борща все другое, бы, с да. картошкой. Ну и там мы все готовили, там все хорошо, капиталистическая страна, все хорошо, все чисто, все. Но как сказать, мы привыкли здесь жить, у нас какой-то свой этот. У да? нас менталитет да. не тот, чтобы там жить. Южнокорейцы меня увидели, кто украинец. Вы тоже, говорит, на да. нас похожи. Я говорю, да, да. Говорю. будете туда уходить, за вами понесут барабаны, а вы сюда две, и за вами барабаны, и она пойдет как-то в композиции. Mm -hmm. Хорошо? Mm -hmm. Хорошо, да. А в самом начале, перед тем, как мы начинаем барабанить, что там будет перед этим? Значит, выходят ведущие и говорят mm -hmm. «Добрый день, уважаемые зрители! ее, уважаемые зрители!» Я не так сказала? Анясэйо. А как? Анясэйо. А у нас написано не так. Вот видите? Аньо Хасы. Нет? Не так? Значит, смотрите, потом они говорят: мы рады приветствовать вас на фестивале Кариада 2019, и вы мы будем рядышком, и вы сразу выходите, делаете свой номер, потом вы уходите. И... Хорошо. После слов Кариада 2019. Да. Самые первые слова Кариада 2019. Как вам удобнее или вам с той удобнее? Нет, да давайте, не, давайте, давайте все с одной. Тогда Диана... Да мы же не ставим, ты не ставим. Сразу потом рядом. 2019. Да. Они стоят сейчас. Мы ж фильм переставили после танца, вы же сказали только что. Кореяга 2019. Ну, я думаю, що е, барабани вони прийшли із е, якихось, скажімо, релігійних традицій. Е, їх використовували шамани, потім їх використовували вони в буддійських храмах завжди є барабан. І е, ритми цих барабанів, вони, наприклад. Е, Ну, Як то кажуть, що можуть зцілювати людину. Що коли, наприклад, людина хворіла, її ставили всередину, навколо стояли барабани, і ритми цих барабанів там якось підіймали її енергетику. У нас спеціальні такі освітні програми, які проводило посольство, ми їздили вивчати танці на острів Чиндо, це в Кореї. До нас приїздили волонтери, які нас вчили. Ну, я думаю, просто кожна людина має зберігати своє коріння. І мистецтво це таке, ну, те, та що йде з глибин, з історії. І, скажімо так, якщо ми це підтримуємо, якщо ми це демонструємо людям іншим, то ми якось ну, не даємо забути. Собі своє коріння, так скажемо. В мене було таке, що мені казали, що я не така, а я дитина, я виросла в Україні, я цього не розумію. Як це є, відрізняється, ну, як всі бігають, вдягаюся, не знаю. А, то було трохи важко. Але коли ти стаєш більш дорослою, ти, ти розумієш, що, що в тебе є два коріння, мені здається, що більш збагачує людину. Традиції однієї, другої порівнювати, не знаю, підтримувати. Це завжди краще, коли ти більше знаєш, більше бачиш, більше розумієш. Не знаю, мабуть, я в Україні себе сприймаю, підшу українкою, але коли тебе спитають, хто тебе за національністю, я скажу, що кореянка, тому що від, ну, там, зовнішність відрізняється. А так не знаю. Ариран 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 А еще раз снова что, папка тоже туда едет? Ага, это обувь моя, возьми, Наташа, ты посмотри, а блин, носки у меня в сумке. Посмотри, я уже еду. Да, да. Давай, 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 некогда. Ребята, Корея страна маленькая. территория Южной Кореи 6 раз меньше, чем Украина. А проживает население 52 миллиона. То есть там земли нет практически. И поэтому и по всему миру около 8 миллионов корейцев проживает по всему миру. Таких компактных проживаний, как Чайнатаун во всем мире, такого нет у нас мы разбросаны, но более-менее компактно проживают. Это здесь в Апостолове, это в Херсонской области, это в Николаевской области, ну, частично в Одессе. Когда уже Украина стала независимой, мы собрались и решили, что надо поискать всех корейцев. Начали искать всех и образовали в девяносто втором году э, ассоциацию корейцев Украины. Во многих городах начали образовываться. Вот и с тех пор мы существуем. Мои родители в сорок втором году э, при японцах еще они переехали скорее на Сахалин южную часть Сахалина, которая была тогда в то время японской территорией. Потом, после освобождения в 1945 году, они так и остались. Не смогли уехать в Южную Корею, на родину свою, потому что тогда нельзя было уехать. И многие приехали учиться э, в Украину. Я тоже так же приехал учиться. Э, поступил в Киевский политехнический институт, закончил. Ну и с тех пор живу вот, на Украине уже много десятков лет. Украина действительно... Э, было такое ощущение, это, знаете, благодатный край. Знаете, спокойно, просторно, хорошая земля, хорошие люди, знаете, всего в достаточном количестве. Это и отличало. От России, где я 17 лет прожил до того, как приехать сюда, там ну, были конфликты, обзывали, там всякое было. А здесь, здесь спокойно. Очень толерантно. Поэтому вот, поэтому корейцы, в общем-то, Украину очень любят.